Доброго вечора, українська мовна телекомпанія Столиця. Як ви бачите, зі мною в кадрі Сергій Розумовський. Ми півтора року не зустрічалися і тут сьогодні випадково перетнулися на цьому зібранні, де зібралася громада, яка протестує проти того, що засипали озеро і будували тут багатоквартирний будинок. Навіть нам пояснили тільки що представники інвестора, що цей будинок буде споруджено для того, щоб частково відшкодувати мешканцям людям, які стояли на квардобліку. І вклали гроші в еліта центр і залишились без квартир. От скажіть, будь ласка, ви відомий громадський діяч, відома особистість. На вашу думку, в коментар от як на чиї ви стороні, що тут відбувається? Ну я безусловно на стороні громади, тому що я і живу за неподалеку і прекрасно знаю, що. Озеро Жандарка, Жандарка которая, часть которой является этот водоем, это исторический водоем. Тут даже был исторический парк. И его на сегодняшний день превратили его в бетонные джунгли. И еще. Еще пойти на то, чтобы часть озера была засыпана, и пусть даже в самых благих целях мифическим жертвам элиты центра, но это в очередной раз решение, которое подчеркивает, что несмотря на февраль прошлого года, несмотря ни на что, ни на Майдан, ни на добровольческие батальоны, ни на волонтерский рух, власть продолжает творить все то, что она творила и в прошлый раз. Так э, встает вопрос, баймошо, баймошо. вот встает реально вопрос, а что дальше? Сергей Аркадьевич, ага. только что нам показали документы, что это озеро в ДКП Плесо не значится как озеро, оно даже не значится как калюжа. Ой, по поводу ДКП, ДКП Плесо я могу столько рассказать, но просто здесь нет времени, да. То есть, на, на, нет, на, на, наверное, нет в Киеве более коррумпированного коммунального предприятия, чем это Плесо, да. И у них у них не только этого озера нет. Вы знаете, когда я, мы занимались с киевской администрацией этим вопросом, у них больше 40 водоемов в Киеве, больших, не числятся вообще. А тем не менее, они дают разрешение на функционирование там пляжей, ганделыков, шашлычных там и прочего, прочего, прочего. Но их на бумаге нет и не существует. Ну а кто, кроме громады, кто, кроме жителей, э, здесь, вот тех, кто живут здесь, должен решить, есть оно это озеро или нет. И более того, должен решить, а нужно оно или нет. Если людям, которые здесь живут, а, здесь, а посмотрите на эти э, высотки, да, здесь живут десятки тысяч людей. Если оно им нужно, то что важнее, Плеса, Киев-Совет или мнение этих людей? Я думаю, что мнение этих людей. А Сергей Аркадьевич, а там вообще такие пытания, что Це озеро, воно спонтанне і воно як викид під підземних ботиків, що показали, мені висновок експертної групи Київської міської адміністрації дивилась, хто там по благоустрою комітет давав такий висновок. Реально я не вірю. Ні одному їх написано. Ми ну, кожен день гуляємо, ми знаємо частину такого дальнішого водоймається залив. Це да? ну, бред якийсь. качки бачу купаются. Качки, спинаются. рыба. Он сидят рыбаки. То есть тут, ну, и потом это не так много у нас зеленых зон, особенно здесь на поздняках. По пальцам можно пересчитать. Но неужели нельзя для, для, для вот этого проекта і нещасних, Там цих двох-трьох домов на ті місце. м'яж того, представник інвестора, я тільки що спілкувалася з ним, сказав, що йому все одно, де йому виділять тем ділянку під забудову. Що він це не проблематично саме тут, на цьому озері для них будувати. Вони знайшли кошти, вони готові будувати, відшкодовувати цим людям, які стояли на обліку і пострадали від еліта центру, в будь-якому місці. Їм не, не, не принципово саме будувати так, на цьому озері. Так тим Тем более надо выслушать менее людей здесь живущих, тем более, если э, сам забудовник не готов здесь устроить э, Сталинград второй, да, и готов уйти куда у, угодно, то ради Бога, но выслушать-то людей надо, а не, приходи, не приходит глава Дарницкой администрации и говорит, в законе, в законе, вы вдумайтесь, в законе написано, что вашего мнения никто не должен спрашивать. Что, ведь земной не Да, но если мы вспомним Конституцию Украины, ее, по-моему, еще никто не отменял, или я ошибаюсь, да? то там в пятой статье Конституции написано, народ это источник влады. И делает, и исполняет свои властные полномочия безпосредно. Вот мы собрались, народ, для того, чтобы выполнить свои властные полномочия, сказать нет этой этой ситуации. А скажите, а я как вы, как вы собрались? Мы собрались. Как, как собрались? Ой. Я лично увидел это в Фейсбуке. Просто увидел, что в Фейсбуке создана инициативная группа, которая вот я, я честно говоря не знал, потому что я живу с той стороны озера, мне не видно, но ну, как бы. Вы... И я когда списался с ребятами, сказали, что сегодня в 7 часов собираются здесь представители громады, немедленно мы пришли сюда, и я думаю, что мы отсюда не уйдем, пока не будет результат. Тобто хочется сказать, что жить по-новому и говорят, что должна быть инициатива, и люди имеют право конечно, голосу, есть мают про нами слуха. Конечно право Я вам голосу? скажу, что все изменилось. Вот все изменилось. Прошлый год изменил все. Я не думаю, что еще 2-3 года назад было возможно вот такое собрание людей и такой, знаете, вот порыв. Порыв исправить свою жизнь. Но уже, понимаете, уже год, два, три, пять, десять, но когда-то уже жизнь-то проходит. А когда же когда это все прекратится? То есть когда же станет лучше?